Всем большой привет! С батей мы выехали на рыбалку. Наконец-то открываем полноценный сезон этого года. Была у меня небольшая рыбалочка. Публиковал ВКонтакте, на Рутубе. Может, кто-то видел. А сейчас уже на основном канале Анатолий Юрьевич нам отправляет палатку. Приехали мы, друзья, на 3 дня, на 2 ночевки. Хорошее настроение, отличная погода. Чайки кричат: наконец-то лето, наконец-то водомоторный сезон. Так что 3 дня рыбалки, костер, палатка, уха, надеюсь, будет. Все как вы любите. Погнали. Десять минут 15. Наш лагерь готов. Сейчас я вам покажу немножко его. Поставили стол, стульчики. Вот там огурчики, яйца, котлетки. Сейчас перекусим. Есть у нас спальники, коврики, гермомешки лежат. Вода, повторюсь, резко упала. Прям буквально вот за эти недели-полторы. Каждый день по 30 сантиметров, по 20 по высоте падала вода. И вот даже видно, тут еще недавно была вода в этом месте. И вот сейчас только пляж открылся уже. Так, достает провизию. Запасы трехдневные наши. Запасы. Паштет. Это получается паштет из утиных желудков. Короче, потрошки. Очень вкусная штука. Прикольно. Тоже покушаем. Так, ложки. А что ложки? Так, на хлеб сейчас. Раз. Жесткая лодка на прицепе. Это очень удобно, да? Да. Приехали, все вещи там, лодку скинули. Все готово, лодка собрана. Мотор завели. Покидали там какие-то там рюкзаки, которые в машине лежали. И погнали на рыбалку. Не надо тут надувать, все это складывать, на мотор вешать. Конечно, жизнь упрощает в разы. Просто именно для рыбаков, для рыболовов. Для джига собираю, нарвал аргумент. Любимое мое удилище. Как ни крути, а все-таки, конечно, это просто топ. За свои деньги, конечно. 42 грамма. Вода еще немножко чуть-чуть великоватая, поэтому течение. Вот, и поэтому будут груза стоять 28, 30 грамм, 26 грамм. Глубина 4 метра. Хорошая ямка. Ну, тут хорошее такое местечко, как бы оно знакомо уже для меня. И вот пошло на подъем 3,7. В эту ямку надо попадать, по идее. Вот видите, уже 3 метра. Вот в эту ямку надо попадать. Так, у меня тут красно-белое не заряжено. Так, ну как обычно, друзья, резина формат. Это у нас, по-моему, 80 миллиметров, что ли, или 90, не помню уже. Так, сейчас бате сделаем. Смысла в крупной приманке нет. Надо что-нибудь, мне кажется, помельче. Пока что только сезон открывается. Так, глубина там в ямке в самой 4,5 метра, 4,30. Ну да, 26 грамм держит груз. Я думал, понадобится 30 или 28, но вроде пока работает. Даже, слушай, можно 28 даже поставить. Ну, там мужики отдыхают тоже, веселятся. Рыбка плещется, мелочь. Это у меня получается формат дипломат в 90 размере.
такой средний, самый такой уловистый размер. По мне так. И один из самых уловистых цветов. 28 грамм уже получше работает. Поинтересней. Хорошо отбивает дно. Тишина. Так, ладно. Будем экспериментировать. Какого-то такого натурального цвета. Для меня место, ни одной поклевки нет. Бело-черный тоже рабочий вариант. Посмотрим. Пока, друзья, пробую. На улице начинает потихоньку жарить. Солнце, конечно, греет. Неплохо так. Меняю постоянно резину. Одну, другую, вторую, третью. Тишина пока. Ладно, сейчас мы перекусик сделаем и будем, не знаю, наверное, еще точку поменяем одну. Третью попробуем поставить. Постановку третью. Если нет, то будем пробовать уже троллинговать на воблера. Так, в принципе, уже все такие основные цвета перепробовал. Вот такие. Яркие перепробовал, бело-оранжевые, батя бело-красные, синие пробовали. В общем, всякие различные варианты. Пока тишина. Еще вот такой вариант можно попробовать. Тоже яркого. Хорошая резина, интересная. Вот такие зеленые тоже можно будет пробовать. Ладно. Давай пробуем. Пробуем, ребят, потроллинговать немножко. Ни одной поклевки на джиг не было. Мелкий окушок. Ага. О, сошел, друзья. Но так, потихонечку продвигаемся, смотрю глубину, какая глубина. Тут, друзья, у меня трофей попался. Смотрите, всеми крюками. Ну, будем искать. Я там пойдем, может, в курью где-нибудь там постоим, покидаем. Ловим вот на такие вот воблера. Это Салма Хорнет, пятерочка. У бати вот такой вот стоит спрут. О, удар был. У бати стоит такой спрут. 55 размера. У меня Салма Хорнет стоит в 50 размере. Ну, то есть самый такой уловистый вариант.
супчика готового. Очень вкусно. У меня харчо. У тебя что? У меня крестьянский с грибами. Крестьянский, да? С грибами. Покушаем. С лучком. Вот так вот. Опа. Гриб. В общем, мы уже пошли на рыбалку. Собрать, так сказать. Пробуем потренинговать по курье. Так, что-то мы же должны поймать на уху на вечер-то, а? О, щучка. А, не, маленькая. Напильник. Напильник. Ну что, как? Так, ну что, погнали? Да. Вот это был удар, а? О, давай. Хорошая щука, что ли? Этот, выдвинь телескоп. Да, что-то неплохое. Тут была поклевка. Блин, на кончике висит, а? Ну-ка, давай с первого раза ее. Щука хорошая. Давай. О! Ну, наконец-то. Слушай, нормальная такая полторашка. Да? Да. Ух, ну чё? Молодцы. Поймали. Обеденный. Ну что, друзья, первая щука в этом сезоне, ну такая за килограмм. Вторая. А? Вторая. А, вторая, да. Первая моя. Первая твоя маленькая была отпущена, да. Ну такая, за килограмм, да, точно. Точно будет казалось, когда уважил, как будто, не знаю, трешка. Но такая щучка. Уже хорошо. Класс. 4 бы за вечер, да? Да. Ничего. Хорошая поймал. О, не, щука, хорошая щука. Ниже, спиннинг, ниже. Вниз. Так, Анатолий Юрьевич поймал. А сюда вот. О, слушай, как раз на уху. Это можно вот так вытянуть. Держи. Дай попробуй. Ну слушай, я думаю, на уху в самый раз, да? Ну да, примерно, да. Или пожарить. На котел. Вот пожарить можно. О, давай, берем, короче. На жареху пойдет в самый раз. В самый раз. Ямки, впадины 3, 2,5, 4 метра. И вот такие все ступеньки идут. Здесь по маленькой воде мелковато, цепляет постоянно воблер. А вот по большой воде тут прям в самый раз. И вы считаете, второй проход, да, и вторая щука. Есть, да? Опять у бати есть, а? Не крупный, окунь надо, да? А, мелкий окунь. Ну, чё? Цеп, да? Да.
ты, вот это удар, а! Не засеклась ведь, а? Да есть, что-то попалась. Щука, да, щука. Слушай, щука-то неплохая. Наверное, килошка, блин. Ну вот так вот. О, у тебя щука небольшая. У бати грамм такая 300 щучка. У меня покрупнее, наверное, будет. На ходу, когда вот так вот. Но Ударил. вот такая, друзья. Килограммовая щука. Даже надо чуть больше. Отличный результат. В общем, заработало все у нас. Все у нас заработало. Опа! Слушай, ну молодцы уже, да? Уже да. Не пойму, о, сход. Есть, да? Так, у меня сход. Большой. Окунь, наверное. Это небольшой. Говорю, в этой ямке, там такая ямка была. Вот это акушара. Ну, красавец. Вот это акушара. Это да. Оп, все. Я говорю, тебе не понимаю. Ну-ка, покажи-ка. Хороший окушок такой. 300 грамм. Есть, да. Да. Вот такой вот окунь. А вот есть, да. Слушай, хороший окунь, по-моему. По-моему, хороший окушок. Да, слушай, хороший окунь, пап. Ох, сегодня окуней, да? Дерет. А я же люблю окуней, видно. О, нифига, красавец. Хороший окуняшка. Ну, Да, ну-ка. Слушай, опять ты круг, да? да, даже больше. Щука, да? Опять на этом месте. Вот такая вот килошка. На пожаре пойди. Да, верно. В самый раз. Слушай. Да, бери. Вот такая вот. 800 грамм. Давай в ларчик. Ничего себе. Сейчас 4 метра глубина. Температура 19 градусов. Слушай, такая поклевка была, блин, аж сорвала с места. И вот такие, видите, вот ямки, закутки, вот это все вот булыжники, коряшки, приямки, вот это вот все это место. Вот в таких вот местах, глубина 4 метра, да, вот стоит щука и окунь. Только 3 щуки, да? 4. 4 щуки. 4 щуки, 2 окуня хороших. Отличный результат. Неплохо так, да? Да. Место-то пошурудили. Какое-то место, да, Анжел. Нормальный такой результат. И считайте, были поклевки, и были сходы, и отпустили тоже. Очередной проход. Тут тоже мужики прошли. У них было ни одной поклевки. Посмотрим. Может быть, перестало клевать. Сейчас покажет. Попался. Да, щука. Щука. Такая, наверное, килошка, грамм 800. Да, такую можно взять. Даже может килограмм, слушай. Опа! Да? Да. Ну ничего, пойдет в самый раз, я думаю. Так, давай полезай. Красотка. Наша.
Слушай, ну все сработало, да? Пока да. Попался, ребят, окунь мелкий. Ой, еще и заглох. Посмотри. Ой, бедолага, а. Как тебя угораздило-то? Слушай, ну что, наверное, возьмем, да, окушка? Куда, друзья, окушок попался? Стало прохладно на улице. Такой ветерочек. Совсем прям не жарко в футболке. Попался небольшой окушок. Или сошел? А, сошел. Нет, мелкий, да. Вот такой вот хулиган. Вот целиком бери ее на уху. Нами хватит. Что, закидываю? Да, рыбу. Надо забрасывать. Это ветрюган, а? Нужно воды добавить. Добавим сейчас. Рыбу закидывай. Ага. Варится. И все, рыбочку добавим. Сушиться готово. Снимаем. Вот такая красота, а? В общем, у нас план минимум выполнен на этот вечер. Хотели ухи? Пожалуйста. Поймали по итогу сегодня 5 щук и 4 окуня. Хороших более-менее. Несколько щук отпустили небольших. Окуней тоже отпускали небольших. Сейчас мы покушаем ушицы свежие. Ух! В этом году днем ветра не было. Полный был штиль, а под вечер, пожалуйста. Я так думаю, что, наверное, весь вечер и всю ночь будет дуть.
Всем доброе утро. С батей потихонечку тут очухиваемся. Время у нас получается 6:30. Да. 6:30 утра, где-то я в 6, когда 5:30 проснулся. Потом просто лежал. Сейчас подогрели вот вчерашнюю уху. Осталось немножко, там еще рыбка осталась от ухи. Поставили чайник, кофейку попьем. Торопиться не будем, можно было даже подольше поспать, ну ладно. Эти всю ночь дул ветер, не переставая, и сейчас до сих пор дует. Вот вчера как вечером задул, сидели около костра, так и все и дует. Но волны нету, потому что ветер прям по течению идет вдоль реки. Ну так вот, ребят, у нас в лодке все устроено. Места очень много. Конечно, это не как в ПВХшке. Вот такие есть полочки, можно все положить. Тут у меня ящик резина, тут воблера. Сделали вот такие вот держатели. Это трубка. Как называется? А, ну тоже ПНД, да? ПНД труба. Вот, ПНД трубки, 2 штуки 40-е. Здесь 2 и здесь тоже 2. Отверстия сделали, просто оставили и все на этом. Здесь получается у меня там бак, вещи, инструмент, запасная канистра. Запасная канистра, сейчас достану спас-жилет. В общем, там плащ, сковородка, тоже бензин, все здесь спрятано. Датчик холодов здесь подошел, самый раз. Здесь протянул провод по этой стороне, сюда. И это аккумулятор Сумитачи. По-моему, 25 или 30 ампер часов объемом. Ну вот на 2-3 дня хватает. И вот такой вот простенький эхолот. Часто его спрашивают, что за эхолот. Да вообще, я его покупал, не знаю, лет 5 назад. Бэушный, с рук его взял. Это Humminbird Helix 5. Самый простой, просто даже не эхолот, а глубиномер. Грубо говоря, показывает глубину, рельеф. Ну вот, показывает немножко сейчас рыбы. Видите, рыбы много показывает. Вот эти вот полоски. Это все рыба. Вот это вот. Первая постановка, глубина 4,5 метра. И вон там хороший асфальт только идет. Ну и начну с такого вот пионера. Формат в таком ярком, ну, можно сказать, даже натуральном цвете. Вода темная, попробуем что-нибудь поярче. Закидываю на бровку и из бровки потихонечку спускаю вниз резину. Груз 30 грамм. Течение еще большое. Хочется уже почувствовать поклевку на джиг, именно на резину. 3-4 места поменяли. Ни одной поклевки не было на резину, ни одной. Буду пробовать такой твистер, бело-черный. Отказывается хищник брать на резину. Ладно, мы сейчас еще поджигуем, попробуем, потом уже будем троллинговать. Глубина 4 метра. А вот пошел подъемчик на 2,5. Посмотрим, будут поклевки, не будет поклевок в этом месте. Кренки — это Гоби, Салма, Хорнет и скрутовские. 55-е, 50-е размеры. Солнце отсвечивает. Ух ты, был удар какой хороший, ё-моё. Вот солнце отсвечивает, но вот видно опять-таки вот бугорки, перепады.
Пап, доставай, доставай. Ага, слушай, хорошая попалась, ребят. Ну, удар, конечно, был просто... Вот так вот, смотрите, на джиг пробовали, тут стояли, нифига. Все, сошла. Вот отцепи крючок. Ложка, да? Ну да, килограмм. Вот такая вот. Ну, слушай, что-то не крупное. Хороший окунь, наверное. Удар-то какой был, а? Ну. Что, брать нет такого? Мелковато, да? Друзья, отпускаем. Немножко с батей передохнем, что уже устали тренировать. Попалась одна щука, ну и там несколько окуней. Такие вот небольшие, отпускаем. И еще было таких пару хороших загибов, ударов. Прям в руку так отдавало. То есть получается, что на резину рыба не берет, на джиг. Всякую резину попробовали. Сходим перед обедом, еще пройдемся. Тут сейчас катер, который идет, да, он баки поправляет, расставляет. Сейчас подойдет вот напротив, станет и будет набирать воды. Вот где мы воду набирали вчера, там такая вода прям ключевая, вкусная, холодная-холодная. И вот постоянно все туда подходят и набирают там воду. Вот первая рыбалка наша на этой лодке ПНД К6 Максиходовская, и прям заметно комфортнее, заметно лучше. В ПВХ лодки вся эта мелочевка под ногами постоянно валяется, путается, всякие там коробочки, всякие столики делаешь. Здесь же два больших рундука, и вся мелочевка, вся по рундукам либо по полкам, ничего не мешается, и из-за этого в лодке места намного больше. В этом, конечно, плюс. Ну и не переживаешь, там он крючки положил, там воблера, туда-сюда, где-то что там проколоть, то есть за это не переживаешь. И да, на жесткой лодке рыбалка намного комфортней. Ну что, друзья, встали мы на старое вчерашнее место, где мы неплохо половили щук под вечер. И вот пробуем сейчас первый проход, посмотрим, что покажет. Я думаю, где-нибудь часик походим, часик-полтора, и потом пойдем уже на обед. Будем обедать. Ну, окунь. Окунь небольшой, мелкий окунь. Там свой не доставай, не надо. Пушок. Мелковат, мелкий. Давай, дальше пойдем. Щука, нам нужна щука. Килограмм-полтора, о, в самый раз. Ух ты, был удар какой, а? Ух ты, есть, есть. Я же говорю, был удар хороший. Ну вот, друзья, опять на же месте. Все стандартная щука.
Все стандарта. Небольшая щучка. Сейчас посмотрим. Может быть, на вечерочек возьмем. Заберем. Ну, слушай. Грамм 800. Вот такую можно взять. Шок. Пока вытаскивал, батя зацепился, блин, окунь попался. Вот такой вот. Еще разок пройдем. Давай. Так, очередная щукинция попалась. Небольшая щука. Ну как, такая. Ух. Вот такая вот, тоже 900 грамм, чуть-чуть не до кило. Забираем. Меня тоже не сидит. В общем, можно ехать уже и на обед тогда, да? Наверное. Щука в этом месте, друзья, есть. Щука поклевывает. Не крупная, да, но, по крайней мере, рыба есть. А, мелкая щучка. Это надо будет отпустить. Давай. О! Все, сама сошла. В общем, грамм такая, 600-700 была, совсем маленькая. Да, поедем на базу. В общем, все, друзья. Поедем на базу. Сейчас решили сделать салатик. Огурцы, помидоры. Это Юрий быстренько нарежет. Вот. И подогреем тоже сейчас быстренько кранидов. Это очень вкусно. Вот этот вот картофель с говядиной мне нравится. Прям хорошо. С салатиком в самый раз. Тут знаете, как все по расписанию. Утром рыбачат. Все, на обеде часов до 2, до 3 никого нет. Все в палатках. Все обедают, отдыхают, спят. И уже после 3 часа уже все убегают опять на рыбалку. Часов до 7, до 8 люди рыбачат. И причем так все так делают. Интересно. Сейчас на реке вообще ни одной лодки нету. Все в палатках. В общем, бесполезно, ребят. После обеда только один укушок и все. Вообще резко перестала брать. Ни на троллинг, ни на джиг. Пробовал ловить еще на отводной поводок. Бесполезно просто. Всякие варианты. Не берет рыба. Вообще не активная стала. Вчера в это время поклевывала, так и неплохо поклевывала. Вечерком. А сегодня тишина. Вот такой ветрюган все дует, не перестает никак. Ветер поменялся, сейчас как раз дует в этот, прямо сюда нам в дверь, и песок задувает, поэтому все застегнули. Ладно, в общем, сейчас что решили? Картошки у нас не осталось, утки сварили вчера. Сейчас 2 бич-пакета сделаем. И вот такая вот есть тушенка, Анатолий Юрьевич готовит. Это тушенка из утки на кости. Тушенка, бич-пакет, кастрюльки. Все это приготовим. Вот, я думаю, будет очень вкусно. Такая, друзья, погода на улице. Нелетная.
Очень сильно похолодало, прям прохладно стало. В куртке то холодно. Время 8 вечера. Так мы с батей больше никуда не уезжали, потому что, ну, бесполезно. Сильный ветер, холодно, рыба неактивная почему-то стала. Мы с ним поели, поужинали, попили чай горячий. Вот, ну и в принципе пока делать особо нечего, костер жгу. Мусор тут сжег, да. Так, дровишки дожигаю. Всем доброе утро. Время 5 утра. В общем, вчера с батей посидели. Я посидел у костерка. Анатолий Юрьевич тут спал весь вечер. Вот, проснулись в 4:30 утра пораньше. И решили сейчас, пока сильного ветра нет, пока нет дождя, вроде такие тучки дождевые ходят, походить, попробовать порыбачить. Сейчас вот кофейку себе заварили. Попьем кофе. Перекусим сыром, помыл посуду уже, сам умылся. Ну и пойдем на рыбалочку походим. Тут уже пару лодок ходят, уже шерстят, так что ладно. Позавчера еще было совсем жарко в футболках. Пожалуйста, тут лучше делал эту зимнюю куртку. Погода меняется просто на раз-два. Немножко моторчик прогреется и поедем. Вода очень хорошо падает. Попробуем с утра, пока нет сильного ветра, половить на резину. Есть, друзья, тут была поклевка. Пап, сак. Свои брось пока. Что-то неплохая щука. О, судак, пап. Ну-ка давай быстрее, быстрее, хорошенько его. Пап, давай. Есть. Фу. Отлично, ребята. Хороший судачок. Пробил я ему губу хорошенько. Вот такой вот, а. Красавец. Совсем какой-то покусанный. Ну, уже неплохой результат. Хороший такой был удар. Прям не заснял, правда. Конкретный прям. Фух. Чуть спиннинги из рук меня не выбил. Такой ударище, просто страшный. Думал, что щука. Потому что шел как щука по повадкам, но нет. Вот такой вот судачок. Зачетный. Будем брать, наверное, где-то килограмм. Килограммовый судак. Наконец-то первая поклевка в этом году, в этом сезоне. Именно на резину, на джиг. Чего я эти 3 дня и ждал. Ну, странно, почему щука, нет поклевок щучьих. Это, конечно, вопрос.
Попалась, ребят, что-то. Щука небольшая. Ничего себе. Ты, щука там хорошая, пап. Да. Щука, друзья, хорошая, добрая. Давай. О, исход. Исход, ребята. А щука-то на трешечку. Что-то я даже не понял сначала. Вот такая, друзья. Красотка. О! А? Как вам? Класс. Тише. Она уже готовится сделать свечку. Давай сейчас на стол. Трешечка вот такая вот. Фух. Ну что у нас за утро? Какой результат? Один клыкастый судак. Где-то, наверное, кило 100, кило 200. Больше килограмма. И щука. Где-то примерно по 3 килограмма точно будет. Сейчас, наверное, сделаем салатик, покушаем. Ну, я так думаю, наверное, скорее всего, уже будем собираться потихонечку в сторону дома. Кстати, сегодня ветер поменьше, чем вчера. Хотя по прогнозу сегодня обещали ветер сильнее. 13100. 3660. Нормально, 3600 щука. Хорошая. Кило 240. Да, кило 240. Нормальный тоже, судячок хороший. Вот такой остался пятак после палатки. Вокруг его обдуло. Здесь было ровное место, площадка. Теперь вот такая возвышенность, как островок появился. То есть вот такой был силы ветер, что вокруг палатки весь песок сдуло. И сдуло вон туда. Мы приехали с батей позавчера и вещи разгружали вот здесь вот. Вот в этом месте, где я сейчас пальцем показываю, да? Вот здесь вот. Насколько вода упала. На этом нашу мы рыбалку заканчиваем. Вещи упакованы. После себя, как обычно, всегда полный порядок. Мусор весь увозим. Часть сожгли. Дрова тоже сожгли. Ну и всех тоже призываю, конечно же, убирать за собой мусор. Но хочу сказать, что последние лет 5-6 ситуация вроде как меняется, и мусора становится на берегах меньше. То есть люди понимают, что за собой надо убирать. И это правильно, ну, такая тенденция хорошая. Ну, на этом все. Всем пока. Рыбалка удалась. Поймали рыбки домой. Поели ухи, с батей отдохнули. Сильно, так сказать, в рыбалку не ударялись. Где-то, наверное, полдня мы отдыхали, общались и полдня рыбачили. Никакого такого ажиотажа не было. Все здорово. 3 дня просто пролетели очень быстро. Все. Всем пока, всем удачи. Мы домой. И, конечно же, планируем интересные поездки. Пока.